Мы переехали в тихий городок у моря. Не гнались за движухой. И чем мы заслужили такое отношение? Окей, мы не совсем обычные. Пора вам кое в чем признаться. Мы не такие, как все. У нас есть вредные привычки. Ты вампир. Кровинушку любишь. Это шутка? Биологический факт. Когда-то давно мы с мамой выбрали терапию и воздержание. Мы трезвенники. Подыши, как нас учили. Но большинство вампиров не отказывает себе в удовольствиях. Как ваш дядя Уилл? Он живет далеко. Ну, заходи, раз пожаловал. Нам нужна твоя помощь, Уилл. Клара случайно выпила мальчика. Хоть закусила. С этой семейкой шутки плохи. Вампиры легкого поведения.